Продолжается наше соревнование по настольному теннису Место Жовква, Украина. Бачим багато наших земляки грать. И одна з интересных зустрічей. Мисто Львів, просто Львова, Денис Постыльников встрети нам 50. там. 8 веков, около 60. И представитель Херсона. Представитель Херсона. Одно. Одноверченко, по-моему, да? Тоже около 50. Посмотрим встречу, эту ракурс делаем чуть ближе. Это первый гейм. Счет 4-2 за Денисом. Молодец. Денис уверенно играет. Ты смотри, какой удар справа, Денис. Ну видно, школа Гейсмана, Это понятно. Со стола удар кисточкой. Так, сейчас тут у нас Реза будет сражаться. Противники не выходят. Боятся все Резу, кроме наших львовских. Земляки играет Франкиз Бьячок Пан. Кто там снова кричит? А, ну да мы видим товарища из Днепропетровска, пан Уткин Владимир, играет с киевлянином, по геймах пока проигрывает, но это интересно, почему он проигрывает. Да и под сегодня претендент на первое место, но подачи не подает. É o que Значить бачимо різа бачим Рязадо Чикажок суперника. Соперник то наш вийский Пандулич, многократный учасник європейських турниров, чемпионат мира в догнал, 5 пять. И 3-2 проиграл. Причина. А больше меньше пятой партии. Упал. А -а -а. Упал? Да. А

Так, по одному гейму видим у Дениса и у Дулича. 86 пока за Толиком в первом гейме. どういうこと